Внимание, внимание, слушайте все. Университет Римлян! Скрупно! Римлян я! Роваруй. Товаришу генерал лейтенант, особовий склад Національного університету цивільного захисту України з нагоди урочистого прийняття присяги першими курсами вишиковано.

коллектив нашего университета переживает урочистую подею складания присяги першокурсникам. Это мы станем в профессиональному 190 юнаков и девчат, которые теперь стают частью великой команды украинских рятувальников Державной службы Украины с надзвичайной ситуацией. Каждый из вас сведомо решил присвятить свое життя, благородные и ответственные справы, Захищати життя людей. І я сподіваюся, що ви будете надійною основою цього навчального закладу. Для вас університет теж повинен стати основою для успішного професійного зростання. Відповідальність, високий професіоналізм, порядність і мужність це складові успіху для майбутнього офіцера служби цивільного захисту. День складання присяги це момент високої довіри людей, яку потрібно буде щодня доводити успішним виконанням службових обов'язків. Виявлена вам довіра це велика відповідальність перед державою, суспільством, вашими рідними і близькими. Зростайте в професії, продовжуйте кращі традиції університету та служби цивільного захисту. Ще виконуйте завдання рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. Да Університет приємний! Тронко! Прапор на солидном устрою! Ревняние на прапор! По складу первых курсов для принятия присяги приступите. Пильно! понимается подсылом присяда. Это торжественная клятва, обещание, даваемое каждым гражданином нашего государства во время вступления в ряды сотрудников Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям. Это важный правовой, морально-этический акт. Он останется в жизни каждого, как торжественное, праздничное, а вместе с этим ответственное событие волнующий момент принятия присяги. Молодые сотрудники Государственной службы Украины очень чрезвычайных в ситуации. университета торжественно клянутся всегда оставаться верными народу Украины, строго придерживаться ее конституции и действующего законодательства, быть гуманным, честным, дисциплинированным работником

курсанты первого курса присягают большой ответственности выполнять свои служебные обязанности, требования ставок и приказов, всегда совершенствовать профессиональное мастерство, повышать уровень культуры, всячески укреплять авторитет нашей службы. Завершается принятие присяги курсантами 2015 года и через несколько минут начальники факультетов доложат о приведении к присяге молодых сотрудников службы по чрезвычайной ситуации. начальник факультета А еще надо, да, да, с собой склад первого курса факультета пожарной безопасности присягу склав начальник факультета полкона Кудянский. Дальше, Дальше,

Рот! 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 Урочистий день не тільки для університету, це урочистості для нашої області, для всієї служби цивільної оборони. Бо саме сьогодні загін наших захисників поповнився майже 200 молодих, красивих мужніх людей. Я впевнений, що Сьогоднішнє поповнення буде нести, також високо, піднятий прапор, гордо звання випускника університету цивільної оборони. Хай вам щасти, миру вам, наснаги і всього найкраще. Відрядом. Сьогодні університет поповнився тілогурським. которые избрали для себя очень уважаемые, почетную профессию, чтобы спасать жизнь человечества. В эти нелегкие времена, как сказал Сергей Иванович, ваша служба сегодня находится на передовой, в том числе в и Донецкой области. Знаете, что мы с вами всеми гордимся, не только ваши родители, но и вся слабо и вся Украина. А ты мне, как я сказал, основном, государственная администрация, хочу пожелать, чтобы вы достойно, носили погоны христианства в поле уважаемого вуза, понимали, куда вы попали, и что мы на вас все надеемся. Желаю вам всего самого лучшего, освоить профессию, и мы вас будем встречать через пять лет, встречать погоны лейтенантов, тестовать, и, наверное, в те времена мы будем уже не вспоминать эти летние времена, которые сейчас в христианстве и конец. Желаю вам мирного неба, достатка, семейного благополучия. Но самое главное, чтобы вы в эти все стали настоящими друзьями, потому что ваши профессии это одно из самых главных вещей. Все вам самого лучшего. Для меня большая честь от всех харьковчан, от городского головы Геннадия Кернеса депутатского корпуса городского совета поздравить вас с этим праздником. Дорогие правокурсники, вы избрали для себя ответственную и важную профессию защитника. Национальный университет имеет славную историю, имеет достойных выпускников, которые прославляют университет. Я хочу пожелать быть вам достойным вашего университета и быть верным присяге, который вы приняли сегодня святом для всех харьковчан вместе. Успехов вам, благополучия, праздника. Прежде всего я хочу обратиться к родителям и сказать вам, что профессия спасателя это очень правильный выбор профессии. Это очень правильно вы поступили. И я в данном случае я приехал с высоким гарнизона. Хочу вам сказать о том, что гарнизоны всей Украины ждут подготовленных, умных, смелых. Сильных обязательств. Поэтому большому довольствию хочу вас поздравить притягивать на всю жизнь и, и пожелать вам все мої уже. Ви шановні господині, дороги наші подібни, сьогодні нам першого було честь на святому на всіх місці помирають славу Власне присягу з служби цивільного захисту і урочисто дати клятву завжди залишатися відданими українському народу, неухильно дотримуватися Конституції, бути чесними, сумлінними і дисциплінованими, з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, обов'язків статутів і наказів та всіляко сприяти зміцненню авторитету Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Від імені першокурсників я запевняю керівництво університету, наших батьків та товаришів службі, що ми ніколи не відступимо від даної сьогодні клятки. старшему лейтенанту Бакову возложить цветы в память его погибших. в свершениях наших, в больших деяниях будущих поколений. В своей жизнью потомки обязаны им. Здесь лежат тысячи советских людей, воинов, отходчиков, партизан, мирных жителей, которые погибли в борьбе с фашизмом. Свободу и Счастье нашей Родины. Сколько вы будете полагать, сколько вы день, им принять, я это равно. для каждого горожанина в месте, вы должны запомнить, на этом месте похоронены сотни тысяч людей которые отдали свои жизни от Второй мировой войны. Подпольщики, партизаны, бойцы и командиры Красной армии, Передовые представители характерщины, похороненные вы на этом месте. Вы, вы победители, исполняете свой профессиональный долг. Вы поступили вы вы в одно из пресс учебных заведений спасательного профиля. Сегодня материальная база, протестный и преподавательский штаб, обладает всем необходимым для того, чтобы подготовить вас, ласковых специалистов. Запомните ]acie? это и инвестируйте в себя по своей жизни. Поклониться всем тем, кто правительственный университет, это Университет Римляй, Крунко, Мурчето. Thank <laughs> you.